Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня четверг уже. Погода у нас нелетная, гололед. Вот на деревьях, на проводах, везде лед. Температура 0, может быть, растает. И выключили свет. Наверное, из-за того, что лед. Березы трещат прям под тяжестью. Был дождь, а потом мороз, и оно все так замерзло. Выключили свет. Опять. Всем привет! Из-за того, что очень скользко, Оля сегодня осталась дома. Все уроки будем делать дома, учительницу предупредили. Так как котел у нас энергозависимый, стало в доме прохладно. Олег принес дров, и мы растопили этот камин. Сразу стало тепленько. Будем сегодня делать уроки. Очень много нужно сделать. Я по дому что-то буду делать. С выпечкой не получится, так как нету света. Если включат на вечер, буду печь вечером. Все, что не делается, то к лучшему. А ты про меня не забыла? Это у нас уже пятница, и мы Идем выходим на улицу. Да. Ой, а не скользко? Уже не скользко, да. Мы решили с Олечкой прогуляться. Поставим на велосипеде коробки. А еще вот там магазинчик у нас есть. Магазин продукты. Там мы сойдем, возьмем сыр, творог. Сделаем сегодня сырнички. Наверное, сначала зайдем в магазин, а потом за коробками. Вот здесь рядом и почта. Пошли, Олечка. Погодка сегодня уже мягче. Ночью был дождь. Все растаяло. А то вчера было совсем все во льду. Ну что, заходим в магазинчик. Сейчас возьмем то, что нам надо. Солнышко пробивается сегодня. Уже в основном все растает. Но остались еще на кустах вот такие льдинки. А представьте, вчера это все было как стекло. Вот эти все кустики, весь тротуар здесь посыпали. Все деревья полностью были все во льду. Мы никуда не выходили. И Оля даже в школу не пошла. Очень скользко. Я только вечером вышла в магазин. Здесь рядышком. У меня закончилось масло. И я допекала то, что нужно было по заказу. То я еле дошла до магазина. Хоть недалеко. Очень скользко было. Сейчас лужи все стоят. Пошли. Вот какая большая посылочка нам пришла. Опять же с этого сайта Велонпак заказала коробки для тортиков. Подложечки. Сейчас посмотрим, что тут у нас. Проверим.
Вот такие точно коробочки, как я покупала на рынке. На рынке такая коробочка 25 гривен, на сайте 15. Вот чек. Вот чек. Счет. Вот в коробке для торта это высокие. Счет. А эта коробка 26 на 26, 90. 20 штук, 312 гривен. Они по 15 гривен. И сейчас дело для коробок. Вот так примерно давно я складала коробку. И вот так здесь вот так это то, что здесь держала сюда. И это вот так. Тут надо, тут надо. Здесь сгибаем. И так же само, только это по-другому. И закрываем. Это сюда, чтобы можно было закрыть. И Оля провела для вас мастер-класс по сбору коробки. Молодец. как собирать коробки. Так, хорошо. А тут у нас подложечки под торт. Это такие тоненькие. Я смотрю телевизор. Крутой телевизор. Новый. А это деревянные. Вот такие хорошие, прочные деревянные. Я заказала 10 штучек. Вот такая у нас посылочка. Много я заказала, но сэкономила, потому что намного дешевле покупать на сайте, чем идти на рынок. Так, ну что, хорошо. Мы с Олечкой сделаем сырнички. Вот Я вам здесь покажу, как делать сырники. Надо 2 яйца, творог, 1 килограмм творога. 1 килограмм творога и мука. И еще мы посолим, потому что в нашей семье мы любим соленые сырники. Здесь 60 штук. Добавляем немного муки. Здесь, наверное, будет грамм 200, может быть, чуть больше. Мука уже почти просеянная. И будем сейчас все это размешивать. Вот так с трудом размешали. А сейчас будем формировать сырнички. Я уже включила сковородочку. Немножко обжарим их на сковородке, а потом будем допекать в духовке. А теперь смочим руки, чтобы их было легче выкладывать. Давай. Эй. Я снимаю. Крупный сырник. Здесь сырники. А мне рушник. Я и рушник. Обжариваем с обеих сторон и выкладываем на противень. Я их еще немного пропеку. Так как кушают детки, то я их обязательно еще пропекаю, допекаю. Можно и сразу выпекать, но они не такие сочные получаются. И у нас любят, чтобы они немножко вот так.
На этом будем заканчивать наш сегодняшний влог. Спасибо вам, что были с нами. А у нас сегодня уже вечер пятницы, мы готовимся к субботе. До встречи в новой неделе. Пока-пока. Спасибо, что вы смотрите наше видео, и мы смотрим наше видео. Спасибо за поддержку. Из-за этой поддержки моего дедушку видео скоро выпишут. Пока-пока. Хорошей субботы.